Я записала 2 видео с выключенным микрофоном. Да ты же, моя хорошая, с кем не бывает. Если вы снимали напрямую через камеру айфона, то нужно всего лишь зайти в редактирование нашего видео, и у нас появится вкладка «Аудиомикс». И здесь вы можете подкручивать свой голос уже так, как вам требуется. Аналогично хороший микрофон также есть в приложении «Диктофон». И там тоже можно редактировать свой голос и также его скорость. И наглядно покажу, что у нас получилось. Какие-то видео, записанные заранее. Домашнее задание было пока что только одно, но чувствую, что скоро будет уже и второе. Такими недостатками, с которыми придется смириться, скорее всего. Но также есть более замороченный вариант, если этот не подходит. И про него я расскажу уже в следующем видео.